вы говорите о том, что в Гагаузии мы живем жизнью другой страны. Абсолютно. Мы живем языком другой страны, культурой другой страны. Вы задаете вопрос, о каком развитии может идти речь? А мне хочется заменить ваш вот этот последний вопрос другим вопросом. А какого поведения от такого региона ожидает страна? Страна? Я не знаю, какого... Я вообще насчет страны, у меня тоже большие вопросы к Кишиневу, к центру, как он этот балаган здесь вообще допускает и допустил, и как он медленно просыпается, это просто... Ну, ваше мнение об этом тоже интересно. Да, я, то есть, не буду, скажем, и не хочу ни на кого только вину, да, перекладывать. Это очень комплексная вина и очень комплексная проблема, в котором в том числе виноват и Кишинев. А возвращаясь к вашему вопросу, утерял суть. Но то поведение, которое сегодня демонстрирует Камрад, ну, от нас же, от нашего региона ожидают какого-то другого поведения в контексте всех происходящих событий. Да, во многом их ожидания, их невыполненные ожидания от нас, если они были, это их же вина, Кишинева. Если говорить, что я конкретно ожидаю от региона, да, я не буду там говорить, что они ожидают, хотя предполагаю. Если я говорю, то я ожидаю Гагаузию как мост между Молдовой, ЕС и тюркским миром. Вот и все. Мы должны с молдаванами вот так. Мы со всей страной вот так должны. А почему мы не так? Мы вот так вот делаем. А почему? Это не мы, ну мы с вами, я думаю, что большинство но жителей... автономия имеет статус, есть власти, которые представляют Вот, если говорить о властях, то ведь автономия, по сути, это уже политический проект, никакой он не культурный и не языковой. Да? Но задумывался он в первую очередь как языковой, культурный, с особыми политическими возможностями. Да. Его подменила, я лично, мое глубокое убеждение, там, Москва в начале 90-х, на свою русскую идею. Соответственно, им, Москве, абсолютно неинтересно развитие здесь никакого ни языка, ни культуры. Зачем? Наоборот, нужно укоренять здесь русский язык, чтобы потом можно было нас спасать ракетами и бомбами.